верой бедрубашки, толстые ляжки. Вот открыто, а вот продам митрополита. Thank you.
Посмотреть кое-какого товару. Навстречу ему балда идет, сам не зная куда. Работник, повар, конюх и плотник.
А где найти мне такого служителя не слишком дорогого? Буду служить тебе славно, усердно и очень исправно. Год за три щелчка тебе полбу. Есть же давай мне вареную полбу. Задумался поп, стал почесывать лоб. Щелчок, щелчку, рось. Да понадеялся на русское авось. Thank you.
Дорогой мой болдак.
Я помеха. Балдожка, погоди ты, моржит море. Преоброк ты получишь вскоре. Погоди, вышлю тебе. Подосланный бесенок замяукал, как голодный котенок. Здравствуй, балда, мужичок, какой тебе нужен оброк? А об оброке век мы не слыхали, не было чертям такой печали. А об оброке век мы не слыхали, не было чертям такой печали. Со мною, самим болтою. Экого прислали супостата. Погоди-ка моего меньшего брата.
Пошел балда в ближайший лесок, поймал двух зайков и в мешок. Держит балда за ушко одного зайка. Попляши ты под нашу балалайку. Ты бесенок, еще молоденок, со мной тягаться слабенок. Это было бы лишь времени трата, обгони-ка моего меньшого брата. Раз, два, три, догоняй-ка. Теперь моя череда. Условия сам назначу, задам тебе вражонку задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь, там сивая кобыла. Кобылу подними-ка ты, донеси ее полверсты. Снесешь кобылу, а брок уж твой, не снесешь кобылы, он будет мой. Бедный бес под кобылу подлез. Oh.
Thank you.